Здравствуйте. Вторая часть, как сделать кошелек. Пока что без вас я сделаю. Пока что без вас я сделал вот это. И закончу вот эту фигню. Ой, знаете, мне сейчас кажется, что вон там углу. Ой, сейчас вот там вот кто-то находится. Вон. Вот там его глаза. О, привет, мам. Ой, блин. Короче, я вот пока что без вас сделал вот этот кармашек. Приступаем ко второму. Юрий, ты сделал? Уйди. Простите. Так, начинаем. Да. Вот скотч. Сори за моего брата, он просто... Так, подклеиваем вот сюда. Ну ты еврей. Так, сейчас я брата своего засниму. Да шучу я. Так, ой, Кай. Вот так. Сорян. Блин, брат мой все испортил. Тупой он. Не я такой, жизнь такая. Заткнись! Сори за то, что мой брат тут ну вы поняли, что я скажу. Нет, вы нифига не поняли. Ты что, сейчас хотел это сказать? Что, обмахался? А, блин. А я подумал, ты хотел... Да правда, Рома, уйди. Ой, видите? Пошел! Ты что, снимаешь? Да, правда, он бесит. Я тут... Ничего. Давай, повернись, ну. Ха-ха. Я сама... Блин! Я обрежу. Давай Не подходи. Нет, я сейчас тебя сниму. Ай. Ну все, хватит, Ром. Ай. Ой, сорян. Ой, прости. Ай! Ой, так. Да уйди! Либо сзади стой. Как у тебя твоя вторая часть кошелька? Так. Да, смотрите, я уже тут. Баклажан Блин. тупой. Ой, ждун упал. Так, смотрите. Берем и соединяем. Ой, блин, давайте, я должен за минуту это сделать. Короче, сделать до второй части.